КамАЗ. Нихуя, дед какой, блядь. Пошла, тормози. Блядь. Тихо, Юрка. Ой, блин. Блядь, пиздец, ёбаный рот. Открывай. Юрка, открой дверь. Ну что ты спешишь-то, блядь? Все нормально, не спеши. Ты что творит? Пипец. Ёперный театр. Ёб твою мать! Курица, она залипает. По телефону пиздит, нахуй. Ля, на встречку ушла, глянь. Сейчас въебется. На, нихуя, ёпта, пойдем. Пиздец. Центр Петры. За кем? О, блядь. Ты куда, блядь, заехал, овца ты ебаная, блядь? Кто им, блядь, права дает? Вы чё, блядь? Охереть, ебать. Твою мать! Сука, блядь. Оба-на. Вот это он раздолбал. Кто виноват? Вот он. Он как шел-то, так и шел.